общалась с попутчицей. Женщина рассказывала, как пережила инсульт, как тяжело восстанавливалась. Но страх повторного случая у нее все же остался. Это, конечно, естественно. Она сейчас бдительно следит за своим здоровьем. Будучи в гостях, моя попутчица познакомилась с людьми, которым удалось понизить высокое давление. Женщина была под сильным впечатлением, поэтому ей хотелось поделиться своими новыми знаниями. И она записала мне свой рецепт. На всякий случай. Может, кому-нибудь и пригодится. Честно скажу, я не проверяла ни в интернете, ни на чем-либо опыте. Листочек с записанным рецептом нашла позавчера, но ту женщину вспомнила сразу. И еще вспомнила свое сложившееся тогда убеждение, что этому можно верить. Итак, дословно. Нужно взять 200 грамм тертого хрена с 3 литрами холодной кипяченой воды. Затем проварить 15 минут. Оставить на окне до утра. Процедить и в холодильник. Пить по 100 грамм за 30 минут до еды 3 раза в день. Через месяц нужно повторить. Еще через месяц снова повторить. А сейчас о корне хрена. В корне хрена содержится горчичное масло и энзим. Если этот корень растереть, то эти два полезные вещества образуют аллиловое горчичное масло, которое считают мощнейшим природным антибиотиком. Оно борется с бактериями полости рта, носа и глотки. При трахеите, бронхите или затяжном кашле смешайте 1 столовую ложку тертого хрена с 3 столовыми ложками меда и дайте настояться. Принимайте ежедневно, то есть съедайте по 1 чайной ложке 5 раз в день. Масса должна растворяться во рту. При цистите, уретрите возьмите 1 столовую ложку тертого хрена, залейте 1 стаканом кипятка, накройте на 5 минут. Ежедневно выпивайте 3-4 стакана такого вкусного чая. На сегодня все, дорогие друзья. Берегите себя.